А адвокаты России встали на сторону Соловьева и делают это демонстративно, как политический жест, а не просто юридическую услугу. Мария Архипова, руководитель Ассоциации адвокатов России за права человека, между прочим, заявляет, что готова бесплатно защищать Владимира Соловьева и его противостояние с Викторией Бонни и обеспечить подготовку возражений и необходимых ходатайств. Подчеркиваю, мы считаем, что Владимир Соловьев абсолютно прав. Формально это выглядит как классическая история о защите чести и достоинства, но за сухой формулировкой публичное встраивание фронтов, где адвокаты становятся не над конфликтом, а внутри него, на стороне пропагандиста в данном случае. Чтобы понять, почему это важно, нужно вспомнить, с чего все началось. Боня, находясь за границей, обращается к Путину с критикой. После чего Соловьев в эфире федерального канала переходит к грубым оскорблениям, публично клеймит ее дубайской эскортницей и требует признать ее иностранным агентом, заявляя о запросе в Следственный комитет Минюс. Кстати, подобная же история была со стороны Кати Гордон, о которой сейчас еще будет пару слов. Она также эскортницей клеймила девушку, которую сломали позвоночник на территории Арабских Эмиратов. Девушка была из Украины, возможно, это влияло как-то, но Катя Гордон начала рассказывать про какие-то посещения шейхов, какие-то услуги, что в дальнейшем, конечно же, не подтвердилось, но зато в дальнейшем подтвердилось, что выходцы из России это сделали, которые крышуются вроде как узбекским бизнесом. Я делал короткий разбор, небольшое напоминание, отвлекся, прошу прощения, возвращаемся. Заявляя о запросе в Следственный комитет Минюс, с этого момента спор выходит за рамки личной перепалки. Речь уже не просто о репутации блогера, а о праве человека, уехавшего из страны, говорить о ней вслух. Виктория Бонни отвечает асимметрично. Она заявляет, что готовит юридические шаги против Соловьева, в том числе претензию к руководству ВГТРК за оскорбление, и параллельно анонсирует коллективный иск против него и его единомышленников, в том числе против депутата Виталия Милонова и Артемия Лебедева за публичное унижение женщин. Ее юрист Екатерина Гордон подчеркивает, что сначала они подадут претензию в досудебном порядке. А если ответа не будет, пойдут в суд, где будут требовать компенсацию морального вреда и опровержения, используя нормы о защите чести, достоинства и деловой репутации. По оценкам других юристов, в подобных делах реальный диапазон взысканий порядка 50-100 тысяч рублей, скажем, ответчика, плюс возможный административный штраф за оскорбление, если суд признает факт унижения с использованием СМИ или интернета. Но самое интересное в данной истории не сами суммы и не тот факт, кто именно подаст иск первым, а то, как вокруг личного конфликта выстраивается показательный юридический спектакль. Пропагандист призывает клеймить инагентами, блогер собирает оскорбленных женщин, а адвокатское сообщество публично заявляет, на чьей они стороне. Когда Мария Архипова выходит в медиаполе и говорит, что разделяет мнение Соловьева и готова его защищать, это звучит не как нейтральная профессиональная позиция, а как политическое заявление человека с юридическими инструментами. Также Архипова известна как адвокат и правозащитник, возглавляющая объединение, которое под видом скорой юридической помощи не раз участвовало в громких делах, связанных с конфликтами вокруг прав и статуса людей, критикующих власть. Теперь ее структура становится частью конфликта, где одна из сторон, лицо государственной пропаганды, публично требующая от силовых ведомств разобрать по косточкам высказывания оппонента. И это переводит историю из плоскости «телеведущий оскорбил блогера» в плоскость давления на тех, кто осмеливается говорить о России, находясь за ее пределами. А значит, будущий процесс, если до него дойдет, станет не просто разбирательством о грубых словах, а лакмусовой бумажкой. Может ли человек, уехавший и критикующий власть, рассчитывать на защиту суда против фигуры из пропагандистского ядра? Сейчас обе стороны делают ход на публику. Соловьев через медиа и свои связи демонстрирует, что за ним адвокаты готовы работать бесплатно и идти в бой, потому что он прав. Боня через юристов показывает, что не боится и готова биться юридически, формируя образ не просто обиженной звезды, а женщины, которая пытается защитить себя и других, кого унижали в прямом эфире. За закрытыми дверями сейчас идет подготовка претензий, расчет формулировок, подсчет возможных исков, продумывание, как превратить любой исход суда в информационный выигрыш для своей стороны. Об этом почти не говорят вслух, конечно же, но именно там, на уровне стратегии, решается, станет ли это дело прецедентом или превратится в еще один громкий, но быстро забытый скандал.